Всеукраинская молодежная общественная организация студенческое братство при поддержке бойцов Национальной гвардии провели для школьников экопутешествие. Волонтеры очищают Национальный парк Святые горы в городе Светогорск. Давай, давай. У нас тут будем стеклянних. Стекляно А мы а вообще там банки банок так совпало у нас в школе, что ДНД в Киле, вы знаете, и э, катастрофа на Чернобыльской АЭС, это практически два совместных дня. Вчера мы провели нейку и сегодня провели этот день, я э, надеюсь, с большой пользой и для природы, и для нас всех, для наших душ, для, нашего, для нашей жизни. Потому что вчера я говорила, мы можем спасти себя только сами. Природа без нас проживет, мы без нее никогда. Я местная жительница города Светогорска и как бы что я могу сказать? Я здесь первый раз, и как бы все, что я делала, для меня как бы имеет большое значение, поскольку я же жительница, и состояние моего города для меня очень важно. Как-то не очень приятно идти по улице и видеть целую кучу мусора. К тому же, вот парк заповедник, он создан для того, чтобы хоть какая-то часть земли нашего города была в чистоте. И как бы смотреть на то, что даже здесь грязь, это ну, не очень приятно. Мы сегодня очень постарались, собрали достаточно ну, большое количество мусора. Я всем очень благодарна, потому что для меня это очень важно. Уважаемые гости, туристы, которые посещают наш город, я, как жительница этого города, прошу вас не сорить и, и как бы охранять природу, потому что для нас это очень важно.